Камин. Камин мы закончили, да? Да. Расскажи, из чего камин сделан. Иди сюда, встань в кадр. Расскажи, из чего сделан камин. Из коробок. И еще из бумаги. Еще из скотча. И ножниц. И клей. Просто клей. Нам понадобятся ножницы, клей. А кто рисовал? Огонь? Кто... Кира. А Кира это кто? Сестричка моя. Вот такой красивый огонь нарисовала. Выключим свет, чтобы показать. Выключай, показывай. Вот так вот выглядит наш камин в темноте. Как настоящий горит. Если Леша отойдет с кадра, мы увидим это. Красота, да? Да. Ну, хорошо. Зато мы доделали его, да? Да. Красоту нашу неописуемую. Ну, рассказывай нам историю тогда. Расскажи нам, Лешечка, историю у камина. Рассказывай еще. Было долго. И может быть недолго. И еще мы доделали камин. В 60-м году создавался как ролики. Этот камин с фоторончиком и всякие переметы, и может быть не переметы. И еще мы наконец-то доделали еще. Забыли включить запись. Он просто выскочился. Мама на правую мышку нажал. И случайно у нас ролик не получился. Получилось. Ну, Всё. правда, не так, как мы хотели. Да? Да. Давай теперь устанавливай на камин все свои поделочки. Как красиво у нас будет камин выглядеть потом. Упс. Да, мама, я уронил. Машинки из пластика. Ту-ту-ту. Давай мы овощи вот сюда поставим. Да, тут яблочко, тут груша, да? Да. А это кто? Покажи в камеру, что это? Скажи. Это зеленый аги-ваги. Не хочешь тебе под подушкой увидеть этого существа? Я считаю до 3. 1, 2, 3. Елочка, горим. Я сюда рядом с волосами. Монетки, доги, биткоин, рипл. Ой, да. Последние руки Последний и мясо. И мясо. И листиков положим чуть-чуть. Все. Молодцы. Ой, Кто молодец? Леша молодец. и мы молодцы. Мы все молодцы. И со мной был мама. Илья. И я. И я весь в краске. Мама тоже была в краске.
Но я уже помылась. Так. Я только что вымазал. А? Все, друзья, всем пока. Все пока. Камень закончен. Бюджетный вариант вполне реально исполнимый.